Весь этот год в Чувашии проходит под знаком памяти трудового подвига строителей Сурского рубежа. Накануне Дня Победы Чувашский госансамбль песни и танца представил грантовый проект. Постановка, основанная на реальных событиях, носит название «Сурский рубеж. Помни, знай, не забывай». Языком музыки и хореографии артисты рассказали о событиях тех дней. Готовились год. Репетиции давались непросто. В постановке есть действительно сложные эмоциональные моменты. Перед зрителями разыгрываются реальные истории строителей Сурского рубежа. Даже сами авторы-постановщики не могли сдержать слез во время работы. Их чувства, их страдания, их эмоциональный настрой того времени они сумели рассказать. И поэтому тоже очень старались, когда читали сценарий, когда в конце идет там монолог матери Родины, это очень сильное впечатление производит. А люди ломом и киркой крушили эти кучи. В основе спектакля истории 3 женщин, которые в 41-м были совсем молоденькими девчушками. Им пришлось резко повзрослеть. Непомерный груз ответственности сразу лег на их плечи. И нельзя было не дать слабину, не пожаловаться, не поплакать. А надо копать в 40-градусный мороз, в худых лаптях и без варежек. Концерт должен увидеть каждый. И поколение взрослое, и наши дети, особенно школьники, они должны знать и прочувствовать ту же боль. Для школьников считаю, что очень полезно. И, как мне кажется, можно по нашему спектаклю, можно так назвать спектаклю, можно прочесть историю. Артисты и сами прониклись темой. Когда начали изучать, узнавать невероятные страшные факты о строительстве рубежей в Чувашии, то и чувства в танец, и в пение начали вкладывать совсем другие. Вникаешь так, просто ты как будто окунаешься в это время, и такие моменты, сухопляс. Настолько трогательно она поет, что без слез невозможно. Даже мы на репетиции, стоя за кулисами, каждый раз плакали. Это невозможно. Я сейчас вам даже говорю, мне мурашки бегут. Получилась такая ретроспектива событий 41-42 годов, рассказанная с помощью хореографии и вокального искусства. Использованы визуальные эффекты и анимация. Постановка создана на средства гранта главы республики. Олег Николаев рассказал, что в сборе информации про строителей окопов помогали даже дети. Школьники города Чебоксары одними из первых изъявили желание выехать в районы, изучить местности, пообщаться с людьми, которые сейчас живут, но являются участниками событий этих тяжелых времен. Создатели постановки надеются, что зрители оценят их работу. Показывать спектакль собираются не только в Чувашии, но и в других регионах. Наталья Егорова, Михаил Солин. Вести Чувашия.